Привет, это будет поучительное видео о том, как я докатилась до жизни такой. Я CG-художник, который занимается компьютерной графикой, 2D-рисунком, 3D-моделированием, какой-то VFX-графикой. В общем, занимаюсь много чем. И знаете, я очень сильно люблю свою работу, и в какие-то моменты своей жизни я могла очень рано утром сесть за компьютер, встать поздно вечером и понять, что я вообще не ела весь день и даже не вставала. И такой образ жизни во многом привел меня к той ситуации, о которой я сегодня расскажу, о проблемах с рукой, с которыми я столкнулась, которые привели меня к операции, которая прошла не очень удачно, и после которой у меня идет довольно длинный и тяжелый путь восстановления. Хотя по факту все начиналось со звоночков, которые можно было словить очень давно и не доводить до такой ситуации. И поэтому я хочу поделиться этой историей, чтобы вы не попали в такую ситуацию. Так что присаживайтесь поудобнее, заваривайте себе какой-нибудь чаечек, кофеечек, приготовьтесь слушать. Если вы человек, который много работает за компьютером, даже если вы там не CG-художник, возможно, вы сталкивались с тем, что у вас в какой-то момент начинает болеть запястье. Это уже первый звоночек на самом деле. Ты отдыхаешь, пьешь какой-нибудь обезбол или мажешь мазь, носишь какой-нибудь фиксирующий бинтик, и все становится хорошо. У меня в целом так было, как только я начала очень много работать за компьютером, у меня периодически начала болеть рука, я не придавала этому никакого большого значения. Взялась я за ум примерно 1,5-2 года назад, тогда я активно начала фотографировать на площадке, таскать тяжелые вспышки, штативы, настраивать журавли, очень много ретушировать фотографии, и тогда боль в запястье достигла какого-то апогея, при котором я просто не могла нормально существовать. Я поняла, что так продолжаться не может, и пошла по врачам. И тут я первый раз напоролась на не очень хороших врачей. Я записалась сразу и к неврологу, и к ортопеду. Я была уверена, что это какой-то туннельный синдром. Я пришла к неврологу, он меня осмотрел, сказал, что все у меня прекрасно, все у меня хорошо, прописал мне попить магний, да, что еще можно прописать человеку, который говорит, что у него ужасно болит рука и сейчас отвалится от боли. Мне прописали магний, сказали для успокоения. И сказали, это никак не связано с какими-то онемениями, значит, тебе не к неврологу, точно иди к ортопеду. Это что-то там, что-то у тебя в другом месте болит. Пришла я к ортопеду, он посмотрел на руку, и знаете, что он мне сказал? Он мне сказал, что я должна учиться рисовать левой рукой. На тот момент она нормально двигалась, если что. Ладно, врач дал мне еще одну рекомендацию. Он мне сказал, что прямо сейчас может наложить мне гипс. Или я должна купить себе ортез жесткой фиксации, лучезапястный, и ходить в нем. Это примерно вот такая штучка. Такая вот жесткая металлическая пластина. Это вот так одевается на руку, и ты по факту не можешь никак вот двигать рукой. Причины бывают разные виды, бывают те, которые прям и пальцы фиксируют. Он сказал походить не 3 недели, боли пройдут, все у меня будет на чили, но все равно левой рукой учись рисовать, потому что всегда будет болеть. Я в целом преисполнилась и решила, что к таким врачам я больше ходить не буду. Соответственно, я купила себе этот лучезапястный ортез, ходила с ним, наверное, недели 3 месяц. И знаете, во многом боли прошли. И тут начались первые звоночки и первые мои не самые умные решения, которые привели меня к итоговой ситуации. Началось с того, что я как-то незаметно для себя, например, я встаю с дивана, я упираюсь рукой, и вместо того, чтобы упереться вот так ладонью, я начала упираться кулаком. Это стало очень незаметно, как-то подсознательно, и когда я попыталась ответить себе на вопрос, а почему я так делаю, я поняла, что моя рука просто перестала гнуться в одну из сторон. Покажу на примере вот этой прекрасной левой руки. В одну сторону, получается, рука у меня двигалась прекрасно, вот так, а при упоре на ладони, именно вот в эту сторону, правая рука гнулась, не до конца, то есть левая условно сгибалась вот так, а правая, где-то вот так, да, то есть я в целом начала думать, что я делаю что-то не так в этой жизни, в плане не то, что я занялась CG-графикой и теперь страдаю, нет, наверное, мне нужно поискать какие-то варианты о том, что мне вообще может помочь как-то лучше себя чувствовать, когда я работаю, чтобы мне было комфортнее работать. И первое, чем я заботилась, это вертикальная мышка. Я знаю, что многие советуют, например, какие-то коврики под руку, но учитывая, что я еще и много рисую, рисовать с ковриком, если честно, не очень удобно, поэтому я взяла себе вертикальную мышку. Вот.
На ней клики сломались через полгода после того, как я ее купила. Она была жутко дорогая. Ну ничего, перепаяли, работает хорошо. Пункт номер 2. Я озаботилась шириной рабочего места. У меня часто получалась такая ситуация, что у меня такая лесенка выходит. У меня стоит клавиатура, стоит дальше графический планшет, и из-за того, что это все уже начинает так в ряд занимать место на столе, получается, что я рисовала вот в такой позиции, когда еще и локоть у меня свисал со стола, и рука была всегда как-то завернута в кисти. Конечно, в моменте это было незаметно, я рисовала нормально, но потом, когда я начала думать, а как я вообще сижу, как у меня вообще лежит рука, я поняла, что во многом мне не хватает ширины стола. Ну, в какой-то момент я поняла, что правая рука еще хуже перестала гнуться. Давайте назовем это так. То есть в эту сторону она сгибается нормально, в эту сторону она практически прямая. Я не шучу. Просто вот так. Я никак, никакими силами, ни с чьей, ни с какой божьей помощью не могла согнуть руку дальше. Любая попытка надавить, как-то потянуть, как-то усиленно ее вот так согнуть приводила к тому, что в запястье возникала нереально сильная боль. Было много параллельных обстоятельств, ситуаций, переезд, адаптация в новой стране, и ситуация пошла на самотек и медленно, наверное, ухудшалась. Да. И знаете, как бы ужасно не звучало, я бы даже, может быть, и забила бы, если бы она просто не гнулась. Но она опять начала болеть во время работы. Параллельно с этим меня как будто бы первый раз в жизни, первый раз за мою карьеру художника очень жестко шарахнуло выгоранием. Я в край запуталась, а что я вообще хочу делать, в какую сторону я хочу развиваться как художник. Очень сильно на этом загонялась. У меня висели проекты, которым уже было по полгода, по году, которые я должна была отдать за месяц. Я их не отдавала, потому что у меня просто не было сил их делать. Это было ужасно. И ко всему этому я понимала, что при попытках работать у меня ужасно болит рука, и при этом она еще и не гнется, с ней явно какие-то проблемы. При этом всем я в другой стране, ходить к каким-то врачам мне было немножечко стрёмно, но по ряду обстоятельств жизнь меня привела к тому, что мне нужно было на какое-то время вернуться в Россию, чтобы сделать документы для переезда в новое место. Я решила, раз уж я приезжаю на несколько месяцев, надо заняться рукой. В том числе, наверное, из-за этого давно не было на канале видосов. Если раньше они выходили раз в месяц, а то и 2 раза в месяц, то последние, наверное, полгода, когда у меня началось жесткое выгорание, усилились проблемы с рукой, ролики просто пропали, потому что у меня не было вообще на это времени, мне нужно было как-то доделывать остатки проектов, при этом мне было очень больно работать, я вообще не понимала, что происходит, и это все свалилось таким ужасным комом, что я вот приехала в надежде все это разгрести. И сейчас мы плавно перейдем к самой, наверное, бомбящей части этого сюжета, этой истории. Ну и, соответственно, начала я тут записываться к травматологам, и жизнь меня свела с врачом. И первое, что он меня попросил, это сложить руки. Вот сложить руки в ту позу, вот в такую вот, не буду сейчас показывать, чтобы ладони, получается, упирались в себя. Не знаю, вот эта вот поза йога, не знаю, поза лотоса, это она? Не знаю, короче. Но я могла сделать только вот так. Тут же мне навалил кучу историй о том, что не переживай, не ты первая, не ты последняя. Иди на анализы, делай анализы, МРТ, КТ, УЗИ, вот эти вот все приколы. И при этом все он отправил меня делать снимки в Москву, Федеральный центр ортопедии, ЦИТО. Он сказал, что, типа, будет дальше со мной разговаривать только со снимками из этого места, что это, типа, самое лучшее место в России, где делают самое лучшее кистевое УЗИ, учитывая, что это моя правая рабочая рука, нужно быть максимально осторожным, нужно прям все посмотреть, запомните эти слова про максимально осторожного и все посмотреть. Мне сделали УЗИ, и на УЗИ мне поставили диагноз. Мне сказали, что запястье у меня это никакой не туннельный синдром, никакое не воспаление, никакой не перелом, не смещение, ничего такое. Это киста в руке.
правой, вот, в запястье. Другими словами, эта киста называется гигромой, и по факту это ничего страшного. То есть буквально, если мы начинаем гуглить, смотреть, изучать, что это вообще такое, как я поняла, это не злокачественное образование, которое появляется довольно часто при перенапряжениях руки, как раз-таки при том, что ты, например, в одной позиции долго что-то упорно двигаешь свои пиксели в 3D-шечке. В такие моменты у тебя может появляться эта гигрома, но она может быть маленькой, потом сама она рассасывается, если она маленьких размеров. И обычно, особенно при маленьких размерах, с гигромой ничего не делают. В моей ситуации гигрома была довольно большая, она там была по 2 сантиметра в каждую сторону, и она была очень сложно расположена между сухожилиями двух вот этих пальцев, вот здесь примерно. И она мешала движению руки. То есть, и, соответственно, когда я много работала, оно тоже немножечко воспалялось и начинало болеть. И мне сказали, слушай, 100% удаляй, но, пожалуйста, удаляй у хорошего хирурга. На что у меня, соответственно, появился вопрос. Меня отправил к вам вот этот врач. Он норм или стрём? Потом мне ответили, что «О, этот врач очень классный, мы его знаем, у него делай, он крутой». Я довольно мчу к этому врачу, показываю ему все бумажки, на что он мне говорит «Да, все нужно оперировать, когда вы готовы оперировать?» Ну, и я его спросила «Все, давайте тогда делать, я готова у вас делать платно». На что он мне сказал, что зачем мне это надо, он работает в государственной клинике, приходи туда, я тебе все сделаю. Вот. Так вот он мне сказал, я человек простой, я вроде предложила ему сделать операцию платно, он сказал, не надо, приходи, сделаем бесплатно. И не видя никакого подвоха, пошла в государственную клинику. Я упущу все те 9 кругов ада, которые пришлось пройти, чтобы попасть в государственную клинику к нему на прием, чтобы он выписал мне направление на операцию в государственной клинике. И с этого момента начинается самый трэш. Уже где-то есть озеро в честь меня, которое создано из моих слез за последние 2 месяца. Не буду вам сейчас сразу так спойлерить, просто придем к тому, что с момента, когда я получила направление на операцию, начался полнейший трэш. Сидела я дома, ничего не подозревала, ждала, когда меня позовут на операцию. Через несколько дней мне позвонили и сказали, что вам назначена операция, приходите. Просидела я, наверное, часа 3, и спустя 3 часа за мной пришла медсестра, выдала мне вот так пакет одежды для операции. И дальше, господи, меня привезли в операционную, положили на операционный стол, вокруг суетятся медсестры, готовятся к операции, и в операционную заходит хирург. Заходит хирург, которого я вижу первый раз в жизни. Я с ним никогда до этого не консультировалась. И самое, наверное, бомбящее меня в этой ситуации, что этот хирург не видел мои снимки, потому что мои снимки видел только врач, к которому я приходила лично, который записал меня на операцию в государственную клинику, и с которым я договаривалась, чтобы он делал мне операцию. Он на эти снимки вот так своими глазами посмотрел и отдал их мне. И все эти снимки все это время были у меня. И вот я лежу на операционном столе, и первое, что он начинает делать, я покажу немножечко вот так. Это не какая-то ужасная вещь, у меня просто очень худые руки, и из-за этого у меня довольно сильно выпирают кости. Он начинает 2 пальцами давить вот на эту кость и говорить, что это не гигрома. Это был тотальный шок. Я не шучу, я просто... Что я должна была сказать в этой ситуации? Я проанализировала все сценарии развития. Я начала думать, что если я сейчас скачу и убегу, меня заколят какими-нибудь транквилизаторами и отправят в психушку, потому что я убежала из операционной босиком. Возможно, стоило так сделать на самом деле. Это было бы лучше в какой-то степени. Но в итоге я как-то, перебирая свой шок от всей этой ситуации, начинаю что-то из себя выдавливать по типу «Нет, вот тут эта штука, типа не там ты смотришь, чел». И на что первая фраза, которую он мне сказал, это то, что расположение сложное, хз, получится достать или нет. Сейчас мы ее лопнем и ничего не достанем. И после этого он говорит медсестрам: все, мы начинаем, меня накрывают какой-то фигней, и я
уже тупо ничего не могу сказать, потому что у меня начинают резать руку, в ней ковыряться, обкалывать ее и удалять после слов о том, что хз, что сейчас из этого получится. У меня нет слов, только одни эмоции. У меня уже давно, знаете, это в истерический смех переросло, если честно. Операция длилась минут, наверное, 20-30. Для меня это была, если честно, бесконечность. И я уже, знаете, поплыла по течению, потому что бежать было некуда, руку мне все равно уже разрезали. Получается, операция подошла к концу, он зашил, и первая фраза, которую он сказал: «Ух, наконец-то последняя, я домой». Но представьте мой шок, когда я оттуда вышла. Он был большой, потому что я не поняла, что вообще происходит. Вслед этому убегающему врачу я попыталась узнать, а чё, норм ли все прошло. Он сказал, ну, вроде да, вроде все удалили, и ушел, оставив мне вот такую вот квадратную бумажечку, на которой написал какие-то рекомендации. Дальше мне назначили какие-то приемы, типа приди завтра, послезавтра, там я ходила сначала каждый день, потом через день, потом через неделю. В общем, я довольно часто ходила к врачу, мне делали перевязку, как была выписка на снятие швов, мне сняли швы. В этой выписке мне гордо написали, что все, что нужно, удалили, все, что нужно, перевязали. И я спросила какие-то финальные рекомендации. Мне сказали еще полторы недели ходи, короче, фиксации. После этого снимай и начинаю вот так вот рукой шевелить, разрабатывать, тянуть ее, крутить, вертеть. Короче, упражнения всякие тянучие делать. Все хорошо заживает, не переживай. Вот сейчас пара недель начнет все двигаться. Ну и вот, прошли полторы недели. Мне сказали, что как я привязку сниму, все будет замечательно двигаться. Я сняла ее и офигела, потому что рука, она стала хуже двигаться. Буквально, она стала еще хуже двигаться, чем было. У меня была, получается, вот такая амплитуда, да, то есть у меня было вот так, а у меня стало вот так. Конечно, какие-то еще отходнички должны быть, восстановительный период, все дела. Мне сказали тянуть, я начала потихоньку тянуть. Это больно, это тяжко, это шло очень-очень тяжело, особенно когда ты думаешь о всем пути, который уже прошел, а он уже, длится месяц. Ты понимаешь, что у тебя рука двигается вот так. Хотя до этого, извините меня, амплитуда была получше. Это, конечно же, накатывает кучу негативных эмоций в жизнь, кучу дополнительных переживаний. Я начала переживать, вдруг что-то не так пошло, что-то мне не так сделали. Фокус, пожалуйста, приди. Вот такая вот у меня сейчас штучка на руке. На самом деле, не очень заметная, такая, на приколе, да, шовчик такой. Немножечко позволю себе поспойлерить. Вот шишечка у меня тут, да. Если вы слушали внимательно это видео, вы начинаете о чем-то догадываться. К счастью, спустя месяц появились плюсы. Постоянные упражнения все-таки дали результат. И спустя, получается, месяц я могу кое-что вам продемонстрировать. Вот правая рука, и помните, я говорила про это упражнение, раньше я могла сделать только вот так. Это был мой максимум, потому что рука у меня не гнулась. Сейчас я могу сделать вот так. И это офигеть какое достижение. Но если вы думаете, что мне в этой ситуации очень комфортно, то вы не представляете, насколько мне сейчас больно. Теперь поговорим про другую сторону, да. Напомню, вот обычная рука, вот эта рука. Дальше она никак не гнет. Казалось бы, вы, наверное, сейчас думаете, а чё ты выпендриваешь? У тебя же рука двигается так, все, кайф. Так вот, проблема в том, что после операции во многом боли не пропали, а даже усилились. И если раньше мне было больно отгибать руку в эту сторону, а в остальном я могла нормально работать, что-то держать, носить, какую-то вообще бытовую жизнь вести, то сейчас практически любое действие, особенно завязанное на движении двух этих пальцев, оно вызывает очень неприятные ощущения. В чем изначально была проблема? Я не могла делать какие-то спортивные упражнения, я не могла опираться на ладонь. Сейчас это вызывает точно такую же боль, я до сих пор не могу не встать в планку, не опереться на руку. При этом любые другие движения, даже я вот так вот сейчас делаю, я чувствую довольно серьезное напряжение. Также под швом у меня появилась шишка, еще больше, чем была до этого, потому что до этого ее не было практически видно ни при каких движениях, а сейчас она появилась прям такая явная. Естественно, меня все это беспокоило,
Я решила, что нужно какую-то сделать проверку, уточнить, может, переделать снимки, просто чтобы убедиться, это послеоперационный отек какой-то, это все. В общем, на тот момент мне просто хотелось услышать, что какой-нибудь доктор мне скажет, что все окей, все наладится, все пройдет, просто очень долгое восстановление. Соответственно, поехала переделывать снимки, просто чтобы себя успокоить. Снимки меня не успокоили, потому что они показали, что эта киста осталась на месте. Она чуть-чуть уменьшилась в размерах, и половина, которая осталась, она мешает нормальному движению в эту сторону, мне больно опираться на руку, и мешает движению в эту сторону. Я, конечно же, в диком шоке, потому что болит рука больше, чем болела до этого. Теперь я такая немножечко модная со швом, зато будет повод набить татуху. Да, я уже представила, какую набью, короче. Такую, знаете, из Аркейна хочу набить фракталы. Посмотрим. Наверное, сделаю это как-нибудь, как перелечу. Все. Ну и, соответственно, у того врача я больше консультироваться не хочу. Я начала искать хирургов кистевых, которым можно записаться на дополнительные консультации. Я была у хирурга, который занимается кистевой хирургией вниз Склифосовского. И он в целом подтвердил, да, что операция сделана не очень хорошо, и мне нужно переделывать операцию. Так вот. Да, вы все правильно поняли. Мне сделали операцию, и по факту она бесполезная, потому что ее не так, как надо сделали, до конца не удалили то, что должны были удалить. И теперь ее нужно переделывать, чтобы исправить всю ситуацию. Класс! При этом все сразу переделать я ее не могу. Мне нужно ждать полного восстановления, которое занимает 3-4 месяца, и, возможно, мне полностью восстановят движение руки и, возможно, избавят от болевых ощущений, которые сейчас у меня имеются. Стоит заметить все-таки факт, что размеры кисты уменьшились, да, после первой моей операции, и, как я говорила, эта штука может рассасываться. И есть небольшой шанс, что за эти 3-4 месяца восстановления она сама рассосется. Такой шанс есть. Но шанс не то чтобы большой, не то чтобы гигантский, но он есть. Поэтому не отчаиваемся. Пока монтировала, потеряла важную вставку, поэтому дублирую. Какие вообще меры профилактики у этого всего и как вообще не попасть в такую ситуацию? Первое, это, конечно же, work and life balance, то есть помимо работы за компом, нужно отдыхать от компа, ну или как минимум делать перерывы в работе, делать какие-то упражнения для руки, хотя бы ее вот вертеть, крутить, чтобы у вас какая-то подвижность руки была, помимо вот этого статичного положения, потому что основная проблема — это статичное положение и перенапряжение от того, что рука находится в одном и том же положении. Второе — это всякие экспандеры, мячики, какие-нибудь антистресс-игрушки, которые можно вот так вот жмякать рукой, тоже ее как-то разминать. Третье — это эргономичные девайсы, какие-нибудь вертикальные мышки, трекболы, подушечки под руку, все вот это вот. Также вот ширина стола, про которую я говорила, чтобы локоть у вас не висел, это очень-очень важно. Ну и в целом, на улицу уходите, траву трогайте. Так что берегите свое здоровье и иногда хотя бы мышку из рук выпускайте. Вот. Конечно, в моменте это все очень страшно. Начинаешь надумывать какие-то ужасные ситуации. Ты даже буквально лишишься возможности нормально делать свою работу, которая тебе нравится. Это страшно, но, знаете, в то же время было время подумать, пока я не могла нормально не рисовать, ничего фотошопить, было время подумать, о чем мне вообще нравится делать и чем я хочу заниматься. В целом, в какой-то степени, мне кажется, что я даже нашла ответ на этот вопрос. Это определенно плюс во всей этой ситуации, но в остальном, конечно, ситуация не самая приятная. Да, в какой-то степени я понимаю, что если бы я раньше озаботилась этой проблемой, я бы могла, возможно, не дойти до операции, потому что такой бы ситуации просто не возникло. И да, в итоге мне не очень повезло с врачами, и ситуация усугубилась. Но в целом я надеюсь, что в ближайшее время получится все это пофиксить до конца, все восстановится, буду дальше супер активничать. Но в целом сейчас нормально сижу, мышечкой кликаю, рисовать тоже могу. Все не так страшно, да, побаливает, но я стараюсь не перенапрягаться, делать упражнения. И в целом с каждым днем ситуация налаживается. Ха-ха, класс! Прикиньте, в 25 лет инвалид сиджишного труда.
Вот это да. Ну ладно, я шучу, если что, никакой инвалидности нет, все вот у меня нормально функционирует, не считая того, что болит и хуже двигается. Но рисовать я могу, работать я могу, так что у меня, знаете, уже преисполнение, как будто бы я прожила эту жизнь просто 1000 миллиардов раз, и мне этот мир абсолютно понятен. Здорово, что я могу этим поделиться, чтобы, возможно, кто-то вот в этот момент уже сидел, гнул руку, проверял, как она у него гнется, все ли у него в порядке, и задумывался о том, а не пора ли обратиться к врачу. Как говорится, ставь лайк, если во время всех этих рассказов начал гнуть руку и проверять, все ли у тебя нормально. Но если что, я не врач, вот, я делюсь исключительно своим опытом, и если у вас есть какие-то подозрения, намеки, лучше сразу идите к специалисту, не занимайтесь самолечением, не занимайтесь гуглингом диагнозов. Но в любом случае, подписывайтесь на канал, тут много видосов не о CG теперь, видите, говорим о здоровье. Ну, какой возраст, такие разговоры, ребятки. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, там больше новостей, больше всяких актуалочек. Поддержите видео лайком, комментарием, репостом, поделитесь с тем другом, которому это может угрожать. Вот. Пускай все будут в этом мире предупреждены. Спасибо вам большое за то, что досмотрели это видео до конца. Мне правда приятно, что я могу это все рассказать. Так сказать, я пережила этот опыт за вас, чтобы вам не приходилось его переживать. Вот. Спасибо большое за то, что досмотрели это видео до конца. Удачи вам в творчестве и до встречи в следующем видео. Пока!